Дождик, гуляем. Август. Пап, смотри, что мы нашли. Что нашли? Во. Камни? Во! Утекающую водичку. Чтобы Грузовик. Да, моем мы его. Все. Так. Это батут, Степа. Да. Грузовик помыл. Да я хочу должен убрать. Да я хочу уберусь. Камень один. О. И этот камень. И это. Промок, Петь? А? Промок? Я. Давай. Мы должны заблокировать воду. Убери грузовичку. Я могу. Я блокирую. Так. Мы должны вот это. Так. Так. Вы ее заплатите. О! Вот, а я... Не очень. Нам... Папа. Детишки больше не гуляют. Но дождь не любят гулять. Но погода нипочем. Во всяком случае, так мама считает. Степ, может, в домике пойдем посидим? Пойдем в домике посидим, вон у нас же домик есть. Там не мокро. Петь, пойдем в домике сидеть? То промокнем, мокро же, ну реально. Петь, пошли. Чуть-чуть посидим, а потом снова пойдем. Я доску нашел. Иди пока. Не надо петь. Пойдем петь На это. водичке. Петь, пойдем это, посидим в этом. Покажу. Где? Пошли за мной. Иди за мной.
Петь, только в лужу не грохнись. Запускаем. И let's go на тот берег. Let's go на тот берег. Let's go на тот берег. Степ, аккуратней. Петь, ну по лужам не ходите, то промокнете. На тот берег едем. Да, Бибика. Бах. Дядя бежит. Вон дядя в маечке бежит. Ловите там доставку. Иди на тот берег. Вот на тот берег. Иди вон туда. Там я тебе Блин. доставку. Степ, ну не бегай по лужам, Степ. Плывет. И палочкой подводит. Let's на тот берег. Петь, по лужам, оббегай. Ну куда ты? Ты хочешь плавать? Оббегай. Степ, мы сейчас домой тогда пойдем, если ты будешь безобразить. Промок? Промок уже? Нет. Чего? Петя. Хорошо, что не в голову. Туда полезли. Оббегай, да. Кораблик. Кораблик. Это и кораблик. Ну а так вкратце мы гуляем. Ловите. Ладно, всем пока-пока. Давай